не на белом коне и не в царской одежде Иисус в этот город любимый въезжал, был таким, как всегда, и одет был, как прежде, жезла царственной власти в руках не держал. Но красивое слово «Осанна» кричали. В этот день Иисус для людей стал царем, с ликованием шумным повсюду встречали, устилали дорогу зеленым ковром. Но недолго Иисусу быть в царственном звании, до распятия остались короткие дни, и не будет к нему у толпы сострадания, ни «Осанна» они закричат, а «Распни». Отдадут его люди на смертные муки. Нет, не трон приготовят, а древо креста, и знакомые улицы и переулки провожали с любовью Иисуса Христа. А смоковницы тихо листвой шелестели и хотели Иисуса от зноя укрыть, будто знали, что гвозди пробьют это тело, будто знали, что нужно Христа защитить. Камни на мостовой тесно жались друг к другу и шептали чуть слышно: «Иисус, не ходи! Ты шагнешь за черту и подашь смерти руку!» Но Господь это знал. Он хотел мир спасти. Люди шли за Иисусом, смотрели из окон, дети звонко кричали. Молчал Божий Сын. Жизни краткой писались последние строки. Средь гудящей толпы Иисус был один. И разбросаны ветви, цветы на дороге, дорогая одежда валялась в пыли. Вот какой-то мальчонка Иисусу под ноги и поднял малыша Иисус от земли. На улыбку ребенка улыбкой ответил, и дитя поспешил нежно к сердцу прижать. Этим сердцем готов был обнять всех на свете. Люди были готовы Иисуса распять. Не сегодня еще, не сегодня, но скоро день наступит другой, будет так тяжело, и толпа поведет Иисуса на гору, увенчает терновником Божье чело. Мой Господь, этот город не принял Тебя и не понял, не поверил словам Твоим и чудесам, ничего не сказала ему Твое имя, и у города были слепые глаза. Иисус, я все знаю, что будет с Тобою, я читала об этом торжественном дне, не хочу ликовать, не хочу за толпою, проводить Тебя взглядом лишь хочется мне. Ты назад не вернешься, Ты принял решение, Ты не мог не пойти, Ты шагнул за черту, Ты ступил добровольно на поле сражения, чтобы грех мой навек пригвоздить ко кресту. Я смотрю, как идешь ты к Голгофскому трону, и от боли сердечной почти не дышу, ни одежды не брошу, ни ветки зеленой. На дорогу я сердце свое положу. Слава Богу!